Все оказалось просто как божий день. Вот. Демонтировал я коробочку. Вот. Терла больше всего вот здесь. Немножко цеплялась здесь. В общем, был перекос вот этой вот корзины. Или маховик, как она называется. Вот, цеплялась здесь. И вот здесь вот. Тут не видно сильно, да, задиры? Ну, в общем, давайте так, не буду разговаривать много. В чем причина? В чем проблема? Почему стала на перекос? Вот есть у нас вот такой пиптик, типа фиксатора. На корзине он становится только одним местом. Вот этим. А поставленный мной был вот так вот, уперся, вот даже оставил зубец. Так что, если поставить идеально ровно и попасть вот в этот паз, то и корзина станет ровно. И бить, и тереть у нас ничего не будет. Так что, ребята, у кого этот звук страшный появился после замены сцепления, могу вас обрадовать. Снимайте и ставьте ровно. Не повторяйте моих ошибок. Надеюсь, помог в вашей проблеме. Все, всем удачи.